Всем приветствия, родные. Всем благодарение за все дары и потоки. Если еще желающие сегодня подарить, ну что ж, тогда можно переходить и к сегодняшней медитации. И вначале проводим расширенные настройки. Итак, мы вновь приветствуем и настраиваемся сакральной триадой дом глубже, раскрывая все их аспекты и проявления. И в том мы все ярче видим единую суть во всем и всех, и множество проявлений, множество инструментов духа и божественных сил все более сливаются в единое, ибо то, что мы видим в нашем восприятии, в нашем сознании, которое также преображается, и чем ярче раскрывается великое единство и понимание истины великого единства, тем глубже это слияние, объединение, воссоединение всего и всех в великое одно. И потому мы вновь настраиваемся в сакральный триаду дом, настраиваемся со всеми инструментами духа, настраиваемся с Пятым крестом вознесения, всеми его храмами, сакральным скипетром, посохами, мечами, сакральными покровами Божественной Матери, с крестом Христа, всеми его аспектами, и единым крестом, и с семинасырным крестом, и другими аспектами. Настраиваемся с сетями артефактов и сакральных, всех сакральных инструментов духа. Мы настраиваемся также и с новыми паттернами сакральной геометрии, которые несут новое сознание. Настраиваемся с единством полярности плоти материи глубже, объединяя дух, новое сознание Христа и плотной формы их проявления. Настраиваемся с новыми первоэлементами, настраиваемся с новыми формами сакральной геометрии через аэроплотные патроны, настраиваемся с аэротанграммом и множеством других сакральных структур, с паттернами Арапи, Арафим и другими программами новой жизни. Настраиваемся мы с Арамагнитаром, Араклазаром, Пульсаром, настраиваемся с Поларом и Соларом, уже виднее полярности мира. И также продолжаем и далее наши работы по проявлению новых плотных тел и структур царств природы. Мы настраиваемся также и с единым колоссом, настраиваемся с единым остовом, уже настраивать нас чакровую систему единого колосса алмазного и восьмичакровую систему Христа. Мы настраиваемся сетями космических храмов, сфер, настраиваемся сетями архарианского коридора, настраиваемся всеми уровнями кристаллов духа, настраиваемся с космическими слоями от световых, волновых до плотных проявлений. И через сети солнц мы уже объединяем все уровни бытия. Там также приветствуем всех хранителей солнечных логосов, Майтрей, солнечных патрисов, огненного орла и других хранителей солнц. Благодарим за их дары и служения. Мы также настраиваемся с единым туром дыхания, которое продолжает наполнять все пространства, все структуры мироздания и глубже объединять все в единое целое и глубинно дыша с настроенности с этим мегатором, мы настраиваемся и силами Святого Ранного Духа, приветствуя архангелов, архей, все ангельские силы всех престолов,
силы Херувимов, Серафимов, все божественные силы Святого Родного Духа. Настраиваемся с их пламенами, сетями храмов, хранителями этих храмов. И продолжаем далее свести обновление всех дыханий, всех мелодий, всех нот от ара до нижней ноты до. Настраиваемся с храмом музыки небесных сфер, настраиваемся с небесной звонницей, всеми колоколами до колокола основ и продолжаем раскрывать силу творящего светозвука. Настраиваемся также перед божественными хранителями дитя, приветствуем хранителей древа жизни, великого рака, хранителей мудрости древа, приветствуем демон кундалини, приветствуем все квантовые семьи богов, приветствуем богов, творцов, основателей, преображенной расширенной Ресмету, богов расширенного Аренного Олимпа, и настраиваемся также и с богиней вечности, да, богами, приветствуем богиню хранителей, богиню времени, хранителей пространств, приветствуем хранителей основ, титанов духа и все божественные сознания, что это есть проявление этих отца и матери. Мы также настраиваемся со всеми космическими кураторами, хранителями дитя, настраиваемся с великим космическим братством любви, настраиваемся и с обновленными звездными картами, созвездиями, настраиваемся на сети расширенного кураторства, настраиваемся с сетями бактерий мира, настраиваемся и с сетями Богородицы, сетями святых, и сетями учителей, владык духа, что поддерживали дитя, и вместе с ними, с хранителями духа, продолжаем свести единый переход с настройку на ара, матрицы на ара пространства. Мы настраиваемся со структурой перехода, настраиваемся с ара мостами духа, с магистральными восхода, настраиваемся с единым маргинальным телом и всеми структурами, продолжая далее свести переход к единству душ, Ахаранео, руки, любви. И мы также выравниваем все балансы по сердцу, приветствуя и настраиваясь со всеми силами света и хранителями хаоса, всадниками апокалипсиса и другими силами, что поддерживает балансы, созидания и неразрушения в ходе единых трансформаций. Приветствуем хранителей трех врат, восхода, и продолжаем в единстве свести единый переход. И осознав глубинно роль света и тьмы всех хранителей, мы все ярче видим всюду во всем великого Творца и искренне всех все великого Бога, любовь, благодарим. Укрепляясь в этом осознании единства и растворяя все преграды, выходя за ограничение линейного времени, опуская представление ума и его стремление в будущее и привязки к прошлому, мы тем более настраиваемся, сливаемся нашими всеми тремя аспектами, духом, душой и телом, в сакральном моменте сейчас, из которого разворачивается вечный путь духа. И счастье в том, чтобы наслаждаться и проживать полно каждый миг бытия, каждый миг жизни, наполняя его любовью и радостью. И в этом и есть главное служение сакрального дитя, проживать каждый миг бытия великой любви, благодарности Творцу за эту возможность. И тема сегодняшней медитации обозначена как вечный путь духа. И продолжая нашу работу, принимаем послание под названием «Слияние в духе».
Когда проснувшееся дитя желает слышать сказ, он теребит упорно, как порой дремлющего старца. И тот, проснувшись без него, из духовного экстаза, начинает формовать из вечных чувств рулады сердцем. И в том великий дар смыкания полюсов сна бытия, когда молодой взывает к мудрости старейшин величавых, ярой песнь любви плетется в том, как духовный дар, таясь от альфа до омега, током мудрости услады. И в песне той воспрыгнут странные миры необычаемые, описывая, стремясь то, что сердце выразить желает, но как-то не крути чувство лучше слова изреченного, а потому бесконечно то творение просторы растевает. Два полюса живут своей жизнью, наслаждаясь ей. Великий дух в вечном благостном покое пребывает. Мир материи дитя кипит, увлекаясь красотой огней. Но истинное чудо в том, что старца и дитя объединяет. Дитя то стремление познать себя, а значит в том расти, а старец, что его родитель, несет любовь и мудрость дитя, и мудрости даря. А в том движении, в том встречном, скрывается полней одни. Дитя растет, взрослеет, стремясь отцу, а отче молодеет в даре. Узри единого себя во всех полях ради дитя родное, и мудрый старец и дитя всей части Бога многоликого. Познай себя полней, стремись вспомнить Бога, как великое целое. Тем поддерживаешь ток даров, что движет в мире все. Благодарим за послание мудрости, настраиваем великого старца, что есть образ великого духа, всеведущего, всезнающего, всемогущего, и его проявление, дитя, что растет и познает себя, двигаясь в мире сна, и взаимное стремление великой любви поддерживает движение духа и его развитие, расширение великой любви. Продолжая далее наши работы, мы понимаем послание хранителей мудрости сердца, продолжая слияние дитя и старца, великий путь вечного духа, который проходит радостно, когда наполнен мудростью сердца, мудростью любви. Воспой, божественное дитя, великие подарки сердца, что все хранятся в глубине всегда, их нужно лишь найти. Стремление познать себя и мир, открыть духа дверцу. Вот что приводит к откровению тех, кто готов к нему идти. И коли ты нашел тот дар, изменит жизнь твою мирскую, ибо мудрейший духа свет представит весь иначе мир. Мир сна лишь блики света, звуки, чувства тела в свете, но реальность создаешь ты сам, восприятием своим. Потоки света абсолютные шлет великий глаз Отца, но то, как понимаешь их, истинно твой выбор, чадо. В том ток зеркал, что отражает преломленный свет всегда, и создают из света бликов твою картину мира сна. Протри зеркальный гладь сердца потоком мудрости любви, в нем преобразится все, открыв иные ракурсы и краски. Несчастен тот, кто не смог познать значение испытаний и боли, и вместо благодарного принятия от них и от себя бежит. Коли познал ошибок суть, как кирпичиков познания, и боль, как пламя, что обожгет сырую глину, превратив в сосуд, лишь так обретешь форму ты и силу удержать себя, став прекрасным солнцем, очагом Творца, скованным из рук. Смирение восходит, обрамив венцом глубины веры,
верой, что сознание, что все есть Бог, и все по воле своей. И коли принял, то прими же все, что приносит жизнь смиренно. Так сбережешь свой сад души от ненасти и холода ночей. Благодарим за послание и настраиваемся глубже с божественным сердцем, раскрывая его мудрость и поддерживая в том свет своей души прекрасной, взращивая ее внутренние сады. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей компаса божественного сердца. Настраиваясь глубже на сакральный путь любой души. Доверие, любви, вера и мудрость переплетались туго и родили божественный узор, что движет сердце яркое вперед. То сплав сакральный, в нем баланс сил, аронео духа, который развернет сакральный путь души бархатным ковром. Движение — вот суть твоя, родной и исконная природа. Движение — жизнь, движение — прогресс и эволюция любви. Потому так важно выровнять все силы и ориентиры хода, что направляют движение твое и задают дыхание, ритм. Позволь схватить все чары магнетизма духом глубже, раскрыть отвагу, умеренность, решительность и преданность мечте. Будь гибким на пути своем, но не отступай от цели духа. Мысли здраво, будь чуток, когда нужно, неуклонно, следуя везде. В том раскрывается программа достижения цели для души, то словно яркий свет, что мает мотылька так безнадежно глубоко. Но дабы воплотить мечту и воплоти все токи духа, объедини, сочетая чувствование мига и прагматичность воплощения плана. Коли переплел все качества странника внутри себя умело, настроил аракомпас сердца свой на достижение мечты. Доверить ему сейчас для любой души важное дело, дабы пройти достойно круг свой до заката от зари. Узри твой жизненный путь лишь путешествие духов сна, которые, конечно, как ни крути, от смерти не уйти телам. И все, что истинно имеешь ты, это время, как потенциал. Так не упусти его, родной, воспользуйся им мудро и умело. Благодарим за послание и настраиваемся глубже с божественным сердцем, с его компасом, следуя по программе божественной души и воплощения его планов. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание Индры, глубже настраиваясь с богами Кришны, Вишну и всей Ранеохи света. Вниманию летя я предстаю, как белый огнегривый конь, один из образов сотворчества с богами, что ярко мне. Но образы лишь оболочка, хоть есть и важная символика. Основное идет потоком, что призван провести очищение. Польюсь дождями, следом и золотыми нитями ара утра. Так я рошу святую землю первозданной ары чистотою. Волосин путь, взрываясь в тишину обыденного дня. Живя от бед и дыма летя, сакральным саваном укрою. И пусть громыхает гром, та музыка всегда идет во благо. Пусть ходит селевой поток с высоких гор, смывая суету. Помни, нет в мире Бога абсолютно никаких случайностей. У каждого своя судьба и свой срок открытия врат.
Отцу. Покуда в теле ты, то каждый миг сверяйся с камертоном. То сердце у тебя вечно в обновлениях настающий Бог. И он, как и все сейчас, в заливках, страта уна огненных, раскрыться и всех пленить, любимое дитя, себе позволь. Под куполом обновленного Царьграда вырос Эдельвейс. Его из семени взрастили души, чистую слезою поливая. Но ключ от Царства Небесного и код бессмертия, один из тысячи дарованных Отцом, торжественно явлен. Примкни к процессу восхождения осознанно, беря ключи. На каждом слое свои настройки, потому прошу внимания. 2, 9, 10, 3, 3, 3. Вот новый алгоритм и шифр. Стирая обусловленность основ, алые паруса надувая. Благодарим за послание, настройки, благодарим за все коды, благодарим всех великих богов, все силы и службы великого Отца и все его проявления, продолжая, следуя великому вечному пути Духа. И приняв эти настройки, уже настроившись божественным сердцем, с его красотой, и стремимся и далее раскрывать его красавое, осознавая, что каждый из нас частичка единого фрактала бытия, и вклад каждого необходимо важен. Отражая в том движение духа своего, любви и радости, принимая все повороты судьбы и все события, видя в том волю великого Творца. И благодарим за все и всех, завершая сегодняшнюю медитацию. Благодарим все силы любви, богов, силы Святого Духа, всех космических учителей, хранителей дитя. Благодарим Нику, всех хранителей канала, все дарующие сердца. И, сознавая это единство, мы глубже сливаемся со всеми и всем в великой любви. Аллилуйя, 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 великой любви. И до новых встреч, родные.